Бренд Work Pro. Вот такие очень удобные ножовки. Для чего они используются? Просто маленькая ножовка что-то отпилить. Или как бы в первую очередь для гипсокартона, чтобы что-то выпилить отверстие, быстро отрезать. В чем отличие? Очень острый зуб, хорошо долго служит. Но здесь у нас используется обычная двугранная заточка зуба. И это обычная сталь с закалкой. Здесь у нас используется биметалл. То есть если вы попадете на металл, он будет пилить, грызть его. Соответственно, эта ножовка стоит в 2 раза дороже, но она в несколько раз дольше служит. Выбирайте ножовка для гипсокартона. Или ножовка складная. Чем минус этой ножовки? В сумке она порвет, нужен чехольчик. Чехольчик тоже быстро изнашивается. Эта ножовка складная, тоже биметаллическая, стоит намного дороже. Бренд Goldblatt – лучший выбор для вас. Вот так это выглядит.